сижу в подвале на мешке с картошкой. Понятнее в силах жизни парадокс, война идет как будто по нарожку, и только смерть совсем уже всерьез. Мы оказались в зоне беспредела, и там, и тут, как будто бы свои, а лупят так, душа простится с телом, а взрывом не успеет на крови. Сегодня день ни облачка, ни точки, лишь только град взрывает тишину, я достаю солененький огурчик и заедаю мысли про войну. Вот это мое состояние. Это вот написано было во время бомбардировок, когда я в подвале сидел. Я живу конкретно не в Луганске, а в роскошном, окраина Луганска. Почему нам от бомбардировок доставалось? Потому что бомбили очень много окраины. В доме быта я работаю, там бомбоубежище. Я там в мастерской своей отсиживался, назову так. Бомбоубежище забито было настолько, что там дышать нечем было. Вентиляция не работает. Вот. Электричество, не знаю, отключили или отбило. Ни мобильной связи, ни холодильников. Поэтому зимой я работал, сделал буржуйку, топил. Ну вот как в блокадном каком-то настоящем городе. Зима, бывало, что сладенькой водички попью. На завтрак две ложечки, на обед три ложечки. Хорошо, легко так. Только эти бабочки перед глазами. Вот мое рабочее место, где пытаюсь заработать на какой-то прожиточный минимум. Не только себе, и детям и внукам, которые остались на Луганщине. Я здесь и живу. Рядом, можно сказать, мое жилище, моя подружка, гитара. На моей родине на Луганщине возможности заработать практически нет. Когда открыли мы сервисный центр, нам понадобился часовой мастер. И знал я одного часового мастера очень высокого класса из Луганска. Зовут его Михаил Иванович. Пригласил его с удовольствием. Приехал. Теперь Михаил Иванович работает вот здесь. Добрый день, Михаил Иванович. Добрый день. Прибор ППЧ, проверка точности времени. С советских времен он до сих пор отлично работает. Это токарный станочек, которым часовщик может из гвоздя выточить. Восьмая дыка толщиной волосина. В чемодане все это Михаил Иванович вез. Вещей своих не брал. Через все таможни, через все, Российскую, таможни, Российскую через Российскую. все блокпосты. Ведь ушел ну, у чемодана лямки поотрывались. сюда вот этот металлолом тяжелому инструменту не доверяет. Вот здесь я спасаюсь работай, глушу вот эту боль. Михаил Иванович, очень сильно клиент просил антикварный будильничек отремонтировать. Ни один мастер что-то в Киеве не берется за такие вещи. Но ну, я вас верю. Да, это наша любимая моделька. Ну, тем более. Все, репассаж, полный сервис. Вот мне ребята поставили планку. Часы всех системы марок делать всех системы марок, всех поколений, что выпустила Швейцария, что сделал Советский Союз за все свое существование, что сделал Китай. Но я стараюсь, потому что стоит мне расслабиться, мои внучки, драгоценные внучки останутся без гостинца. Ну, а так, -а -а что я? Детей выращиваю, трое деток, четверо внуков брак как-то не состоялся. Она жена сейчас в России. Вот он парадокс. Жена украинка живет в России, а я русский в десятом поколении, а как видите, живу в Киеве. И к Украине у меня очень трепетное отношение. Мы вроде бы и там русские, и там русские. И что ж, в конце концов, почему же дышать нечем? Почему же у меня сына расстреляли русские? После войны меня расстреляли сына и невестку. Дети, сын, значит, и невестка, прятались в Луганской области. Они нашли квартиру полупустую. Там жил одинокий мужчина. Он их пригласил, комната свободная, живите у меня бесплатно, без всяких вопросов. А у этого мужчины дети, один из них сепаратист. Ну, по крайней мере, этот, который участвует в движении освобождения Донбасса, он удрал из части с автоматом. Естественно, подпили водки, там, по-моему, наркотики присутствовали. И пришли, и папа чем-то их не устроил. Закончилось тем, что папе были претензии. А мой встрял защищ... защитить папу, мол, что вы тут то да все, раскомандовались, наезд этот. Ну и послал по-русски освободителей. И получили оба, и папа, и мой, по три пули. По три пули каждому в голову. И шевельнулась, услышала выстрелы в другой комнате невестка. И ей три пули, в том числе, каждому в лоб. То, когда я приехал туда, и увидел эту картину, три трупа, все в кровище, а сын сидит на, между сервантом, он так и не лежал, он сидел. И когда я спросил, что у него голова в побелке, а то, говорит, череп снесло, там я, я не думал, что я могу потерять сознание. она меня работа из депрессии выводит, можно сказать, очень сильно. Вытягивает прямо за уши, переключаюсь на работу и детям помогаю. Пошлю детям, как покормить. Я не только ради денег и ради того, чтобы заработать и прокормить детей, приехал сюда. Я еще и спасал свою душу здесь. Я там задыхался, я только здесь, в общем-то, кислород получаю. Да, я зарегистрирован как переселенец и получал соцпомощь, но сейчас год, полгода закончилось, и я перерестрирован. Мы не очень к государству не часто обращаемся. Мы больше рассчитываем на свои собственные силы. И с одной стороны, от государства много ты и не выпросишь, это мы знаем, потому что нам уже ж не 17 лет. А ну, натура еще такая, вот. до последнего за жизнь бороться своими руками свои, и своими силами выходить из трудных ситуаций. Робит постоянное состояние праздника, на Крещатике постоянно праздник, и в будни, и в праздники особенные. Музыка, люди танцуют, ну, в общем, войны нет. Только слегка напоминают вот эти, которые собирают для больных в госпиталях военных. Да, так я не чувствую, что кто-то тут думает, что там где-то война. Я не хочу сказать, что, чтобы они почувствовали, что надо сделать, Может, бомбануть покричать покричать, чтобы почувствовали. Нет, я этого не хочу даже предполагать. Но тех, кто за... руководит, управляет процессом, мы там наверху, и они должны что-то делать для того, чтобы не было. Какой у них политический умысел, не знаю. Но нас заблокировали, и мы голодные там сидим. Зона, я не знаю, как ее назвать, или Черновольской зоны, или зоной Тюренной. Мы все спрашивали, а за что нас бомбят? Они говорят, что мы бомбим сепаратистов. Они снарядом попадешь в сепаратиста. Они приехали на мобильной установке «Град», отстрелялись и уехали. Украинцы зафиксировали, рассчитали и начали ответ давать. Короче, пока не пристреляются по сепаратистам, тех и след простыл. Если на моих глазах разорвала семью, ну, в дом попала, Бабушка осталась, а дочка и внучка погибли. Там бабушка орала, орала уже. Лучше бы меня, говорит, на куски побило все. Ну и сам однажды ехал в Луганск, встретился с Радом, с вот этим подлинненьким снарядом. Он летит через дом, шкварчит, как сало на сковородке. И я еду. Я в Луганске, а он из Луганска. Ну, я не успел ничего, не попрощаться с жизнью, ничего. Только бах, я с велосипеда, только шмяк. Во всяком случае, очнулся носом в земле. После того я уже в сердце выше 5 этих щиколоток не поднимался. А что она сделает, чтобы перехватить эти? Эй, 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 Оно и до сих пор, я тут иду, кричать, и а старенький газончик едет, как глушитель набилась бензин. Бах! И вот, аж присела. Неудобно, оглядываясь вокруг людей, скажут, чокнутый какой-то. Хорошо, внучка, ладно, мне сейчас долго некогда, надо уже идти. А то опоздали. Сказала. Хорошо. Внучка вот по телефону. Вот это в прошлом году она должна была пойти в школу, но война ж не, не позволила, не дала возможности. Теперь одно желание только у меня, вот от меня оно изводит. Поехать бы. И как всех и детей, и внуков я обязательно участвовал 1 сентября, день знаний. Буду огорчен, если мне не удастся вырваться. наверное, на той стороне. Ну, сколько бендеровцев собралось? Нормально, хорошее. Мне это устраивает. устраивает. вот попали и футбол, и парад. Да, и да это же его перекрыли для парада весь. Сколько военных, а толпа мало. Ура, Он огорчает, потому что он в Украине больше вреда придает. Я считаю, что легко быть патриотом, кричать на Майдане «Слава Украины, чем мне просто продекламировать какое-то четверостишье или поздороваться доброго ранку. А мы поначалу даже и приветствовали «Слава Украине, ну, там, в Луганске. Там это грозит тебе, если минимум потери здоровья или же еще хуже. Я должен был бы ожесточиться, может быть, на все ополчение, повстанцы, сепаратисты, как ты их не назови. Если один из них застрелил моего сына ни за что, ни про что, я должен обозлиться и мстить. Нет у меня мести. Нету мести. У меня одно желание вернуться домой. Дом есть дом. Вновь зацвітуть вішньові сади, і даже на растерзанном Донбасі исчезнет ощущение біди от проросійської самозванной власті. Прости ж мене, шановна Україна. тобі до них вклоняюся чолом і вірю, що колись наступить днина, збереться вся родина за столом.